Вероятнее всего, мы ужесточим инструкцию по то, о чем сказал Юрий Витальевич, по применению оружия и к разрешению более жестких действий. Закон о национальной полиции предполагает в том числе использование электрошокеров, которые практически пока в практике не используются. Вот здесь очень такая неприятная процедура, но каждый должен знать, что в случае чего, чтобы не было таких ситуаций, как было с николаевскими полицейскими, чтобы разбушевавшийся бык или какой-нибудь бандит мог дестабилизировать. Значит, будут применяться электрошокеры со всеми вытекающими рисками, да, и будет применяться оружие без дополнительных сантиментов и так дальше. То есть, если будет эта норма прописана. Поэтому такие выводы мы готовим. Мы подготовили первую партию закупок шокеров, которыми будут оснащены патрулирующие. И после того, как пройдет соответствующая регистрация их в соответствующих всех учреждениях, начиная от Минздрава, заканчивая Генпрокуратуры. И после этого э, эти шокеры будут на улице. Надеюсь, что это будет очень короткая процедура.